Гляжу в озера синие, в полях ромашки рву. Зову тебя, Россию, единственный зову. Спроси, переспроси меня, милее лет земли. Меня здесь русским именем когда-то нарекли. Под сосною, под зеленою спать положите меня. Ай, люли-люли, ай, люли-люли, спать положите вы меня. Калинка моя, саду ягоду малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягоду малинка, малинка моя.
нашего фестиваля, который как раз посвящен дружбе народов. И это прекрасный ансамбль «Светлячок». Благодарность мы вручаем вашему коллективу и вашему руководителю Федотовой Елене. Также я прошу подняться на сцену. Проходите, пожалуйста, Елена Николаевна. О, Владимировна, простите, да? Петровна. Все перебрала, видали как? Я прошу подняться еще на нашего директора Ирину Микушкину. Владимировна, Ирина Владимировна, где вы? Далеко ли? Давайте поаплодируем. Если есть у нас председатель жилсовета района Ердукова Наталья Юрьевна, я тоже прошу подняться. Девушки, друзья мои, я хочу вам вручить благодарственные письма от Организационного комитета нашего этнофестиваля за подписью известного в России этномузыканта Гуруде, который будет завтра работать и выступать вместе с нами на Красной площади в городе Чебоксары, а также за подписью исполнительного директора Ассоциации городов Поволжья, ну и нас, как оргкомитета. Я думаю, что вам такое благодарственное письмо будет достаточно приятно, потому что действительно шикарное, яркое, зажигательное открытие нашего фестиваля – это большое ваша помощь и достояние. Благодарю вас. Я так поняла, скромничает. Да? Правильно понимаю? Где Микушкина? Будьте добры, передайте, пожалуйста, да? Друзья мои, аплодируем нашим девкам. Они большие молодцы, ой, большое. Фото можно сделать, а может быть мы прямо с артистами? Да? Можно, да? Друзья мои, мы как раз хотели начать наш этнофестиваль, как раз мы сейчас делаем фотографии с музыкальными инструментами, Коль, у нас такая история получается. Называется он «Ясно музыка», проводится он уже второй раз. И, конечно же, мы собираем известных, талантливых, молодых этномузыкантов, которые поют родную, народную, настоящую, аутентичную песню, но в современной обработке. И вы сегодня услышите, как это прекрасно, когда настоящая наша культура в новом оформлении, в обрамлении звучит она превосходно. И, конечно же, условием нашего фестиваля было обязательное использование древних национальных музыкальных инструментов в своей аранжировке. В оркестре услышать их очень сложно, но я предлагаю сейчас подняться к нам сюда на сцену. Ребята, проходите, пожалуйста, с музыкальными инструментами, чтобы хоть немножечко познакомить, как они звучат вживую, потому что их услышать просто так очень трудно. Так, прекрасно. Гарпани, Саха-Якутия. Посмотрите, у нас вся страна, Пермский край, Якутия, Кострома, Тула, Москва. Ну, будем знакомиться поближе потом, да? Проект у нас реализуется при поддержке Президентского фонда культурных инициатив. Организаторами является этнографический комплекс «Ясно». И соорганизаторы, наши помощники, это Министерство экономического развития и Ассоциация городов Поволжья. Ребята, вам слово, пусть зазвучат древние музыкальные инструменты. Гарпани, с тебя начнем. Нет, не надо. Ты прям так. Слышно же, да? Да. Отлично. Древний музыкальный инструмент народа Саха. Для народа Саха это хомус. Для эвенского народа, я представитель коренного малочисленного эвенского народа, это барган, знаменитый музыкальный инструмент народов Сибири, струнно-смычковая. Звучит он таким образом. Музыкальный инструмент, духовой, изготавливался из тростника, из бамбука, называется кугиклы. Особенно распространен был в Курской области. Когда на нем играют, воздух направляют в центр трубочки, таким образом получается звук. Это язычковый инструмент с рогом крупного рогатого скота.
в полях, но мы вплетаем его в нашу музыку, и звучит он уже со сцены. Это калюка. Духовой инструмент, делается из полых трубчатых растений и встречается повсеместно в большей части в средней полосе и на юге России. Я вам покажу калюку уже в современном виде, да. Сделана она уже из металлической трубки, да, и обвязана веревочкой, да. То есть здесь уже есть пыжик, то есть не такой, как свисток у аутентичной калюки. И звучит она примерно вот так. Музыкальный инструмент добра. По-чувашски добра. Играется в гостевых и плясовых песнях. Используется на свадьбах. Чувашла шуга. Гусли, чувашские гусли. У этого инструмента камерное звучание. Используется она в лирических песнях. Чувашский народно-музыкальный ударный инструмент барабан используется в свадьбах и плясовых наигрышах. Благодарим. Друзья, делаем фотографию на память. Детей вперед, руководителей сюда поближе. Взрослые, пожалуйста, разбавьте наших деток. Папарацци, фотографии, где на память. Давайте сделаем общую фотографию. Шикарно. Благодарю всех, большие молодцы, большое будущее у ваших детей. И они очень-очень талантливые. Ребята, разбавьте нам малышей, чтобы они тоже были вместе с вами с музыкальными древними инструментами. Фотографии на память. Получилось. Вы не на паспорт, улыбаемся. Молодцы, прекрасно. Еще разочек поаплодируем всем. Ну и нужно начинать наш фестиваль. Благодарим всех. Большое спасибо. Друзья мои, я хочу сказать, что сегодня на самом деле конкурсный отбор. У нас финалисты выбраны из 100 участников со всей страны. Всего участвовало 45 регионов нашей России. Из этих 45 регионов из 100 участников мы отобрали 10 лучших. Это не просто этномузыканты, это певцы, которые известны по всей России. И сегодня они будут работать для вас. И это, конечно, прекрасно. Начнем наше выступление. Хочу сказать, что у нас в зале сегодня присутствует только 2 члена жюри. На самом деле это просто наши чуваши и соседи-татары. А вот все остальные члены жюри, а всего их 17, они сидят по ту сторону экрана, потому что у нас идет онлайн-трансляция. И сейчас уже у них у каждого есть
свой оценочный лист, ручка, бумажка. Вот они сейчас будут оценивать работу наших конкурсантов. Но от того, как мы будем их воспринимать, я думаю, тоже будет зависеть их оценка. Ну, это так, тихонечко я, да? А хочу просто представить сейчас наших, которые у нас здесь присутствуют, членов жюри. Это Людмила Валерьевна Петухова, заслуженный работник культуры Чувашской республики, руководитель, бессменный руководитель ансамбля Чебоксарского музыкального училища Янда. И Геннадий Михайлович Макаров, наш ближний друг, выдающийся деятель искусства Республики Татарстан. Друзья мои, начнем. Время идет. Итак, приглашаем на сцену первого участника нашего финального концерта, фолк-группу «Варья». Композиция называется «Сподороженьки». приглашаем следующего участника финала этнофестиваля «Ясна музыка» фолк-группу «Матреха», Челябинская область. Соколонько. Здравствуйте, друзья! Мы очень рады вас приветствовать, очень счастливы оказаться на чувашской земле.
Сегодня мы привезли вам рассказ о прекрасном соколе, который реет над уральскими землями, озаряя своей красотой, собирая простой рабочий люд с полей до дому. Природа Урала на самом деле многообразна и необыкновенна. Реки, озера, поля и, самое главное, горы. Иногда выйдешь на улицу летом ночью, увидишь, как все небо озаряется изумрудным малахитовым светом. И тогда в душе расцветают прекрасные легенды, яркие сказания и, самое главное, песни. Соколонка, под ваши аплодисменты. Спасибо, друзья, спасибо вам огромное. Мы приглашаем на сцену следующего участника нашего финала. Осетмус Нати Тидеева, Республика Северная Осетия, Алания, Уагинс. Добрый вечер. Я сейчас исполню для вас песню Адамс. Это песня
песня детская, и хотела бы ее посвятить нашим младшим. Северная Осетия, Алания, Уанденс. Этно-фо-фьюжн проект Дара Яра, город Москва. Мы приглашаем их на сцену с белорусской народной песней «Купала».
Уральская народная песня «Упала». Благодарим. Следующим участником нашего финального концерта станет тюрко-татарская этногруппа «Риваять», Республика Татарстан. Добрый вечер. Ну что ж, мы хотим для вас исполнить один отрывок одного из эпосов, называется «Шура Баттар». Баттар под именем Шура. Раньше действительно защищали, так беззаветно защищали свою родину. Вот как раз таки про Батыры, который защищал и погиб, защищая свою родину. Шура Баттар. Поехали. Благодарим, друзья мои. А следующий участник из республики Башкортостан Ялфи Айзары Гинаем. Добрый вечер, дорогие, уважаемые чуваши, если я могу так сказать. Вы знаете, я хочу познакомить вас немного с культурой Башкортостана и исполнить сейчас песню, нашу башкирскую народную песню «Айдар Ганаем». Естественно, в традиции молодежной культуры, поэтому обработка будет джазовая, молодежная, но у меня есть одно небольшое такое для вас предложение. Давайте споем эту песню все вместе, поэтому вы, пожалуйста, быстренько учите слова, они очень легкие, и споем ее потом вместе. Договорились? Договорились? Ну, поехали.
вместе повторим, а потом вы споете вместе со мной. 3, 4. Большое спасибо, дорогие друзья, спасибо. Тульскую область представляет наш участник киберфолк-проект Руна Project с песней «Что в ляску?». Поскольку условиями конкурса живое исполнение, в том числе и на музыкальных инструментах, то у нас, ребята, видите, совсем без минуса, без фонограммы. Мы немножко готовимся, ну, плейбэк у нас все равно будет, но живых барабанов, к сожалению, сегодня у нас здесь на выступлении нет, зато у нас есть замечательные друзья из Татарстана, благодаря фестивалю «Ясно», которые нам дали барабан, будет нам замещать этнический. Ну и вы уже слышали Кугикл и Калюка, которые у нас, с которыми мы вас познакомили. Сейчас вы услышите, как они будут звучать в современном миксе с электронной музыкой. Гитара. Отлично. Ну что ж, мы готовы познакомить вас с песней. А песня не Тульской области, песня Брянской области «Что в леску» исполнялась на святке. И у нее замечательные припевные слова «Святый вечер добрым людям». Если вы запомните, можете повторять вместе с нами. Что в ляску, на желтом пяску, святый вечер, добрый клёв. Баба летала, перья роняла, святый вечер, добрый клёв. Красная Ниночка перья сбирала.
этнического певца Гарпани Солинга, Республика Саха-Якутия, с композицией «Нолтен». Дрова ялбу, нөрүндір күй болуқтун күнді, жібақсары лоқтоқтыра оннадық маны ылычыттара. Добрый вечер, Чувашия! Добрый вечер! Из Республики Саха-Якутия от потомка древней оленеводческой династии Суздаловых, от представителя малочисленного эвенского народа Гарпани Солинга. Гарпани Солинга, Республика Саха-Якутия. Спасибо, дорогие друзья. Эрджентакен. Спасибо. Следующий участник нашей программы из города Санкт-Петербург Виктория Маралева с песней «Ты заря».
Республика Коми с композицией «Дона Йорт». Сили колан зей-зей, кич Лера, Республика Коми. И мы сейчас приглашаем с вами представителей нашей родной республики, Чувашской республики, ансамбль Янтау. Таванлов Юрий.
пожалуйста, все. Общее фотографирование и общий поклон. Мы с вами сегодня прощаемся. Но приглашаем завтра на Красную площадь в город Чебоксары. В 15 часов на Красной площади состоится гала-концерт. И в нем будут выступать не только сегодняшние артисты, но еще и приедут из других регионов страны. Друзья мои, 3 шага вперед, веселую музыку, поклон. И всего доброго скажем нашим землякам и Шеревскому дому, которому большое спасибо. Благодарим всех и приглашаем всех завтра на Красную площадь в 15:00. духом своим и дружбой народов, потому что вся Россия – это одна большая дружная семья. До встречи завтра на Красной площади, 15 часов.